Доброе утро. Морозовки. 2. 7 мая. Вчера посадили помидоры. Потом рассадим. О, дожди капает. Это хорошо лучок как солдатик оловьяный редисочка уже завязывается аккуратненько так фасолька вьющая зашла я думаю что будет красиво если она начнет свести на такой подвязке шикарный шиповник будем зимой чай пить Огурчики вчера рассадил. Вот немножко под забор. Вокруг шкарлупа. Яичная, чтобы медведка шуганулась и не грызла. Черешеньки будет немножко. Завязалась. Майский жук тут дает прикурить. что-то тут сидит гаденыш гаденыш огурчики открылись с под парничка пусть дышут что-то голландские долго всходят вот здесь спичечка там голландский огурчик но его что-то не видно так я отрыл его люди проклевывается что-то очень медленно по-голландски проклевывается. Так, куда пойдем? Пойдем сюда. Вчера посадил, пересадил, вернее, О, водосбор. Красавец, такой красавчик. Шпионы будут цвести. Вот огурцы мои в бочке. Чувствую себя прекрасно. А вчера пересадил огурцы в мешок. Вот. вот сбоку они торчат такие. Лесенькие, как говорила Октябрина Ганечкина. Вот трубку. Через трубку буду поливать. Смотрим. Получилось 10 штук на мешке. Вон ямка такая. Горбуз. Не хочет вылазить под лючка. Паравлик Павлик какой. Вредитель. Надо его срочно убрать. Вот Равл. Равл. Павел. Так, мята. К чаю очень прекрасная. О, водосбор. Эквилегии морковка что-то голландская еле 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 а это голландский бурчок вот как он зашел я его садил по 5 сантиметров друг от дружки продавец сказал что он двойной так открыл я рама сегодня утром тут у меня салатик кое-как завязался, редиска. Помидоры те, что были под дугами. Был сильный ветер. Задрался укровной материал. Там, где задрался, замерзли. А эти уже шикарная рассада получилась. Вот желтый помидорчик. Это я остатки рассадил. Буду рассаживать С этого, наверное что-то вырастет и пойдет. Это я в такую сетку заворачивал, чтобы медведка не знала, как туда проникнуть, не перегрызть. А да, вот еще под смородину я закапываю банановые корки. Мелко режу. На досточке. И вот она стала у меня очень хорошо расти. Это малина от соседа Дикули прется. Но посмотрим. Может пересажу. Вот. Еще кабачки я рассадил. О, кабачков будет. Зашли мамоны. Гладиолусы. Салатик самосейка, пожалуйста. сам себе выселся. Как он удобно себя чувствует. Вот еще. Какой такой Лесенький. А вот какая красота. Вот как наш украинский флаг. Украина. Розочка наша отошли. Мы так переживали. Они померзли а они вот это вчера реанимировали не знаю выживет не выживет это вот хотели выбросить она выпустила корни елка начала детей выкидывать почки то есть клубничка цветет вот. Вот сколько завязи будет. Вот сколько будет вкусняшки нашему внучку Назарничку. Назарка будет кушать клубничку уже. О, Пальмочки стоят. Мама вчера такой рог вырыла, трава не перла. Берлинская китайская стена. А то коров. Так, что у нас еще тут интересного? Вот так вот вроде так все аккуратно. До ладу. Дельфинчик вот вот пырснет. А, вот тут еще где-то красивый был водосбор с таблетки. Таблетки выращены дома. О, какой красавчик. Симпатичный такой парень. Ага. Незабудка, незабудка. Морда толстая как будка. Так, яблоки вроде завязались немного. цветут некоторые некоторые уже опали вот у нас такой шикарный куст так бы посадить вдоль забора все кусты не видит того беспорядка одуванчиков ну как может быть тут порядок и рядом смотрите что творится никто тут ничего не делает не собирается делать и люди не продают никому Отдуванный пруд, пруд, пруд. Медведка оттуда прет к нам, потому что там жрать и нечего. Никто там не поливает и плохо лазить. А тут все удобства, чтобы она рыла. Так, это от соседки Ниночки и ветечки оставили для меня пару веток абрикос. Абрикос очень вкусный, варенье душистое получается. Так, шумая моя картошка тут в ровике делает? Пока еще не взошла. Я вчера еще посудил 4 штучки. О, голландский кабачок уже на воле. Уже открыли его. Немножко дышал. Эскандер. Посмотрим, что это будет. Что он будет, я не знаю, я говорила он с ними робыть. Каждое утро подаваем виш... свежих два свежайших яйца. Говорила Кларановика, что Шовен с ними робить, я не знаю. Из фильма ⁇ Дача ⁇ Жасмин. Первый раз цветет. Сорт называется «Ей ⁇ Ейбу ⁇ А почему? Потому что Олег, который мне принес его, Реляха, что за сорт? Махровый или обычно? Я ебу. Ну, так я его назвал. Сорт я ебу. Извините, что ругаюсь. Но из песни слов не выбросишь. Вот моя картошечка в мешках. Это я на ночь ее прикрыл. Хочу ускорить процесс. Чтобы... на 8 июня или 13 июня жены держи у нас уже хоть была своя картошка. Видите, прорастает. Это первый раз прорастает. Ну, пока прохладно. Маленькая, я тебе укрою. Отдыхай. Вот. Клубничные поля. Ну, вроде бы все. На сегодня. Заходите ко мне на сайт, смотрите. Всего доброго. Пока-пока.